Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракятуху, дорогие зрители. Согласно исламу, обязательным условием совместного проживания мужчины и женщины является никах, бракосочетание. Существуют условия, без которых никах не будет действительным. В нашей сегодняшней передаче мы поговорим об основных из этих условий. В гостях у нас преподаватель исламских наук и практикующий психолог Зейнеп Баирова. Ассаляму алейкум, Зейнеп Худжа, хош келдіңіз. Зейнеп Худжа, скажите, пожалуйста, согласно сунне пророка Мухаммада, саллаху алейхи вассалям, мужчина и женщина сколько времени могут общаться, чтобы понять, могут они создать семью или нет, и как должно проходить это общение? Одним из главных моментов в такой ситуации является основным то, что мужчина и женщина должны увидеть друг другу и понравиться друг другу. То есть в жизни пророка были разные случаи, когда кто-либо из сахабов хотел создать семью, но пророк, алейхиссалям, рекомендовал, настаивая на том, чтобы каждый из супругов сначала увидел и одобрил тот выбор, который он собирается сделать. Но когда мы говорим о времени, которое может длиться в качестве знакомства этих двух людей, можно заявлять смело о том, что длительность этого времени не гарантирует нам благополучие создаваемой семьи. Однако, тем не менее, встречи, конечно же, в исламе дозволяются, но с определенными ограничениями. То есть мужчина и женщина, не заключившие никах, могут увидеть друг друга, могут какое-то время в некоторых местах быть вместе. Однако, одно из главных условий этих встреч должно быть в первую очередь не индивидуальное нахождение в каком-либо помещении, то есть должен быть обязательно третий сопутствующий человек, и, конечно же, должны они соблюдать определенную дистанцию и некоторые ограничения в одежде. То есть, учитывая вот все эти моменты, мужчина и женщина до брачного периода могут видеть, могут друг друга проводить время. Однако мы опять-таки подчеркиваем тот момент, что это не дает гарантию, что этот брак будет благополучным. Скажите, пожалуйста, если все-таки мужчина и женщина решили пожениться, как должно проходить бракосочетание, никах? Вот какие условия должны соблюдаться? В следовании нормам ислама относительно темы никаха существует обязательно два условия. Одним из этих условий является предложение и принятие этого предложения. То есть оба супруга должны от чистого сердца, то есть без всяких излишних намерений, дать добрую волю на то, что они отныне заключают брак. И следующее обязательное условие является присутствие свидетелей на этом бракосочетании. Ислам закрепляет количество этих свидетелей двое мужчин, ну, могут быть альтернативы также 4 женщины. Когда учтены вот эти два условия, в принципе, бракосочетание имеет право на вес, и оно проводится обычно человеком, который знает, он должен быть мусульманином, он должен знать все эти критерии, которые обязательны в никахе. Ну и, конечно, мы говорим о том, что по некоторым масхабам присутствие родителей и разрешение родителей также является обязательным. Скажите, пожалуйста, без дозволения отца невесты может ли считаться никах действительным? По этому вопросу, о котором вы говорите, существуют разные мнения. Вот мы недавно говорили о том, что у нас есть 4 утвержденных масхаба. Одним из них является масхаб ханафи, то есть по ханафитскому масхабу разрешение отца для совершения никаха не является обязательным условием. Но все остальные 3 масхаба говорят о том и настаивают на том, что нет никаха, если нет на то воли родителей. Однако, мы говорим об очень серьезных и глубоких темах, говоря о том, что ханафитский масхаб разрешает никах без дозволения родителей, это совершенно не гласит ту истину, что нужно совершать браки и не нужно утруждать себя получить благословение родителей в этом браке. Мы также знаем, что противоречие собственным родителям, не пренебрегание обязанностей перед ними является тяжким грехом для мусульманина. То есть, когда мы говорим о действительности никаха, ханафитский масхаб это дозволяет. Однако, когда мы говорим о всех негативных сторонах и насколько оно может плохо повлиять на благополучие нашей семьи, конечно же, мы говорим о том, что это крайне нельзя и порицаемое поведение со стороны тех людей, которые хотят заключить брак. А если девушка желает получить благословение от отца, но она не имеет в качестве покровителя отца, скажите, пожалуйста, у кого она может получить благословение еще? Есть в исламе понятие вели, то есть это близкие родственники девушки, которые несут за нее ответственность за ее попечительство. Так вот, в исламе этими людьми являются в первую очередь отец, но после отца это может быть
ее ближайший дядя, то есть по отцу. Если нету по отца ближайшего дяди, это может быть ее по матери ближайший дядя. Но до того, как дело может дойти до ближайшего дяди, если есть брат у сестры, то ответственность за ее попечительство несет брат, и в качестве вали может выступать ее родной брат также. В нашей сегодняшней рубрике «Этикет и здоровье по Соне» мы поговорим об этике взаимоотношений супругов. Смотрите дальше. Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me. Аллах Всевышний не создал человека мощнее и мужественнее, чем пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Многие люди ошибочно полагают, что мужество заключается в грубости и жестокости. Основная черта пророка, говорящая о его выдающейся личности, это очень бережное отношение к своей семье. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: «Наилучший тот, кто добр к своей семье, и я самый лучший для моей семьи». Если перенестись во времена пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы находим его самым заботливым, самым превосходным, самым благородным из людей во всех отношениях. Рассматривая любовь и верность пророка, саллаллаху алейхи вассалям, хочется рассказать о его любви и верности к Хадиже. Когда он, саллаллаху алейхи вассалям, приносил в жертву барашка, он говорил: «Разделите это мясо между подружками Хадижи». Некоторые люди представляют пророка, саллаллаху алейхи вассалям, очень величественным и грозным. Как-то один из подвижников спросил у Аиши: «Как удавалось тебе сидеть рядом с посланником Аллаха? Ведь когда мы сидим с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, мы не осмеливаемся даже взглянуть на него». Аиша, да будет доволен ею Аллах, ответила: «Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в доме был как один из нас. Смеялся с нами, кушал с нами и подметал дом». Кто из нынешних мусульман подметает дом? Мужчина, который подметает дом, чистят баню, сегодня считаются не очень мужественными. Это считают оскорблением его достоинства. Пророк делал очень много работы по дому, даже латал одежду. Но когда звучал азан, как говорила Аиша, да будет доволен ею Аллах, он как будто не знал нас, а мы его. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, всегда украшался в своем доме, сохранял хорошую форму и прилежный вид. Благодаря своей милости смеялся со своими домочадцами. По преданию, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, бегал на перегонки с Аишей. И это только единичные примеры из жизни пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Вся его семейная жизнь была наполнена такими поступками. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, будучи самым умным, самым проницательным и самым мужественным из людей, советовался со своими женами и принимал их советы даже в судьбоносных ситуациях. Примером заботы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о своих женах является то, что он не отправлялся в путешествие без одной из них. А в прощальный хадж, как известно, он взял всех своих жен. Примером обходительности пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является случай, когда его жена София не смогла взобраться на верблюдицу. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спустился на землю, подложил ей колено, и София ступила на колено пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и забралась на верблюдицу. В современной жизни это можно сравнить с тем, как мужчина открывает дверь машины своей жене, тем самым выполняя сунну. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, за всю свою жизнь ни разу не поднял руку на женщину. Разве мужчина тот, кто думает, что его мужество заключается в избиении своей жены? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, мужественнее всех мужчин на свете, и он никогда себе этого не позволял. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, господин всех мужчин, боялся за женщин, и можно с уверенностью заявить о том, что никто из людей не жалеет женщин больше, чем наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям. При его тяжелом состоянии в качестве завещания были слова о намазе и слова: «Обходитесь с женщинами хорошо». И тот, кто выполнит это завещание, окажется ближе к посланнику Аллаха в судный день. Ну а мы продолжаем. Напомню, тема нашей сегодняшней программы – никах. И в гостях у нас преподаватель исламских наук Зейнепуджа Баирова. Зейнепуджа, известно, что в исламе женщина имеет право на свадебный подарок – махар. Скажите, пожалуйста, какой лучший подарок выбирать? Обязательным третьим условием выступает выплата девушке свадебного подарка, что называется махар. Само количество махара, то, каким он должен быть, ислам оставляет на выбор каждой девушки, то есть закрепляет за ее собственным желанием. Однако мой совет девушкам сегодняшним, которые сталкиваются с такими ситуациями, мы должны находиться в золотой середине при выборе махара. То есть у нас не должны быть слишком завышенные ожидания, тем самым утруждать нашего будущего спутника, но и тем не менее не нужно им полностью пренебрегать, потому что сегодня мы слышим такие иногда
глупые предложения с махром со стороны девушек. Причина махра в том, Аллах хочет обеспечить, дает возможность женщине обеспечить и дать себе какую-то гарантию в материальном состоянии. То есть махр, если говорить о его размерах и количестве, он должен хватить женщине на какой-то период проживания вне брака. То есть если вдруг произойдет какой-либо развод, либо смерть одного из супругов, то есть махра должно хватить на тот период, пока женщина сможет просуществовать и либо создать другую семью. То есть махр в первую очередь должен быть полезным. Конечно, и полезным, и распоряжение махром, трата того состояния, которое девушка может получить в качестве махра, исключительно по желанию женщины. Никто никогда не имеет права попросить его обратно, даже если этот брак закончится негативным образом, то есть мужчина никогда не может попросить его обратно. То есть это навсегда остается частью имущества женщины. Скажите, пожалуйста, а чем чревата невыплата махра для мужчины? Аллах выплату махра делает обязательным. В суре Ниса Аллах дважды говорит о выплате этого долга мужчинам. Невыполнение его ведет к ответственности в первую очередь перед Аллахом. То есть каждый мужчина будет отвечать перед Аллахом за то, насколько он выполнил, либо пренебрег этим самым условием ислама. То есть это подобно другим поклонениям. Аллах также спросит и за невыплату махра. Однако бывают иногда ситуации, когда женщина может простить. Если женщина не дала это прощение, то мужчина обязан выплатить этот долг. Скажите, пожалуйста, есть ли какое-то время для выплаты махра? Ограничено ли оно для мужчины? Ограничено оно в том случае, когда женщина не дает на это разрешение. То есть махр должен быть выплачен в день бракосочетания, то есть в день никяха. Но если мужчина его не выплачивает, женщина имеет право еще не идти к нему домой в качестве жены, потому что у нее есть право сначала получить махр. И она соглашается заключить с ним брак только с условием получения этого махра. Но тот период, в который он не может выплатить этот махр, остается в какой-то степени на понимание женщины. То есть если женщина допускает, что он не обязательно должен быть выплачен в период какого-то времени, то в принципе ислам не ставит такого ограничения. Зиня Паджа, к сожалению, наша передача подошла к концу. Спасибо, что посетили. Чох сау у нас. Надеюсь, что мы еще увидимся в этой студии. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Женясь, человек восполняет большую половину своей веры. Пусть же остальную он восполнит, страшась Аллаха». Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие зрители.